всем привет! Всех это я на своем канале. Думаю, что многие из вас по первым кадрам узнали нашу столицу, город Киев. Я приехала сюда на выходные. Кстати, анонсировала в Инстаграме об этом. Спрашивала, может быть, кто-то хочет увидеться. Мне написала одна девочка, но, к сожалению, она за городом. Приветик вам большой. Уехали за город на эти выходные. Так бы с удовольствием встретилась. Вот нахожусь в городе Киев, очень рада этому, погодка замечательная. Знаете, как-то вот вроде бы была не один раз в Киеве, но все равно вот каждый раз, как в первый раз, столица. Очень люблю всем моим подписчикам, точнее зрителям, которые проживают в Киеве. Большой-большой привет, с уважением к нашей столице. Мы приехали с Владимиром Анатольевичем на мероприятие здесь будет проходить... Ой, дорога шумит. Потом вам расскажу. Мы быстренько перекусить в одно очень известное и такое достаточно легендарное место. Низко называется. Приятного просмотра. Через пешеход идем метро. Сегодня 1 февраля Весна. Мы ехали, и дождь был, и солнце, и все на свете. Но лучше. Дается Крыпичка. Это театр, наверное, какой-то. Национальный, а академичный драматичный театр а именно. Знаешь, украинки. Киев славится театрами. У нас Днепре, кстати, приезжал. Каляденко театр Я поздно узнала Уже по сторис, когда приехали С шоу-балетом Фридом Поздно узнала Ну, невозможно прям там билеты взять Очень большой ажиотаж Кто ходил, кстати, напишите Свои отзывы, интересно Узнать О, люди уже едят По репечку Ням-ням-ням И мы сейчас будем ням-ням-ням Кава очень ограниченное время. Поэтому мы бегом, бегом. Ого, там очередь. Вот это очередь? Обалдеть. Но у нас нет времени, наверное, достать. Или есть? Непонятно. Натюр. Натюрлих. Ого, гляньте, ребята, какая очередь. Все с таким аппетитом уминают. Ого, гляньте такое легендарная Киевская перепечка. Как выпечка такая. Очень славится. С тысячу, 1986 года. Mm -hmm. Да. Раз очередь, значит, тут тоже смачно. Достаточно mm -hmm. быстро двигается очередь. Здесь всего одна позиция. Перепечка киевская, Стоит 50 гривен и напитки. Ну, тут, в принципе, все по 50. Такая булочка. Внутри сосиска. Смотрите, есть даже памятник Перепечке. Киска Перепечка, смотрите. Прикольно. Интересно. Киска Перепечка. Интересно продемонстрировать. Очень нравится. Очень, очень интересно. Будет обладать магнитом. Вынесли молниеносно, только заказали и сразу. А ну-ка посмотрим, что это такая за Перепечка. А, ой, ну слушайте, на вид очень даже, очень даже такой хрустящее такое тесто. Я ну, думаю, это вкусно, ребята. Сейчас будем дегустировать. Воздушное такое тесто. Тепленько. Очень ярко. Тут еще внутри сосиска. Я не добралась. Вообще, я <ехать>. Да, неплохо, ребята. Пирожочек такой. Ну, просто вкусный, удобный пирожок с сосиской. Ну, <пирожок> очередь капец, знаете. <пирожок> Как перепус имеет место быть? Слава звезда Советского Союза. Брали уже цирк Киевский. Тут снимался фильм приключения Верки Сердючки, я помню. Это место. Погодка хорошая сегодня. И в холм. Мы приехали. Сегодня здесь будет проходить все украинские фестиваль по сальсе, бачате, со всей Украины здесь собираются конкурсанты, вот. и мы тоже приехали посмотреть на все действия. Интересно очень. Я никогда на таких мероприятиях не была, только на фестивалях и конкурсах по вальным танцам. И вот тут еще Новый год, и происходит такие номерки выдают разные категории начинающие, интермедиаты адвансы надевают на потихонечку собираются, готовятся мне тоже сделали браслетик вход 500 гривен стоит, это для участника не для участника, а для зрителя вот я зритель, стоимость посмотреть это действие, конкурс стоит 500 гривен, а для участников 150 гривен вот. Владимир Анатольевич в категории бигинерс начинающий будет участвовать. Будем держать кулачки. Очень мало людей здесь. Вот уже как сколько? Минут 15, как идет регистрация. Я думала, тут народу будет просто, просто в огонь. А вот в категории начинающих у Володи, там 11 участников всего. Даже. Помните на бальных танцах, когда танцы, когда мы ходили с Вадимом? Хотя нет, там тоже вот Вадим говорил, что очень мало людей, очень мало пар. В связи с военными действиями, я думаю, это связано. Поэтому так, да. На втором этаже вроде бы должен быть зал. Но мне интересно, я никогда на таком мероприятии не была. Цикаво посмотреть, кто как танцует, сальсу, бачату. А в конце еще будет вечеринка. Я тоже с смогу... ним. Началась растанцовка минут сорок. Пары просто готовятся, Такой как тренировочный зал маленький, растанцовывается. Добрый, добрый вечер, пани Дабанова, Good evening, ladies and gentlemen. Привет, танцевальная Дозвольте представитися, мене звати Денис Нігєва, я ведучий сьогоднішнього конкурсу, також я організатор Київ Dance Festival, табір сили в Карпатах, Сенс Fest, інших закладів. І сьогодні разом з вами радий бути тут, в центрі України в Києві, на першому конкурсі Байчата Революціон! Ваші області, друзі! Я знаю, що багато з вас тільки що танцювали, розігрівалися. Також дуже приємно бачити гостей, які прийшли як глядачі з квітами, з посмішками. Я сподіваюся, сьогодні буде класна атмосфера, але атмосфера залежить від нас з вами. Тому давайте класти телефони на місце, пейджери ваші, да, там е, я не знаю, чим ви ще користуєтесь, айпеди, айподи, айподси, і е, піднімати ручки, допомагати мені. І допомагати нашим учасникам аплодувати нашу нейну Україну Збройним силам України. Я думаю, що багато з вас знає, яка ситуація в країні, що відбулося сьогодні вночі, що відбулося вчора вночі. Тому давайте разом з вами. Я зараз скажу наші вже такі сакральні слова підтримку збройних сил, усіх захисників. А ви максимально голосно допоможете мені в цьому, і ми таким чином передамо вітання усім силам оборони. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! А ти на ці слова? Ваші обласки збройним силам України! Дайте, дайте, дайте шуму до одного року навчання! І маю честь представити суди, які будуть судити цю категорію, пані та панові, ваші обласки, наші судді. Почнемо. Давайте з паняночок чарівних. Вікторія Павленко, ваші області. Супер! Дівчатка, давайте зробимо таке коло, коло, ось таке коло. Так, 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 так. але замикати не на підкола. За мною проходьте, за мною коло, ось таке коло. Так, бачите, як я йду, ви маєте стати в це коло. Окей, постійно. Зараз ми вперше багато за. Зн... Підіміть, хто вперше прийме участь в конкурсі. Супер, чудово, трошечки крок назад. Дивіться, всі наші е, змагання будуть відбуватися в такому форматі. У нас є партнери і партнерки, і дівчата, хлопці, лідери, фоловери. І ми всі будемо танцювати в колі. Зрозуміли? Але ви, дівчатка, танцюєте на своєму місці. Не переживайте. Все ґуд. До вас будуть підходити партнери, і вони будуть іноді змінюватися. Це нормально, це бачато, це соціальний танці. Домовилися? Не переживайте. Тепер давайте розвернемося ліве плече, знаєте, де на 180 градусів, ось так. І зробимо два кроки назад. Давайте раз і два. Супер! Ага, ліва рука я зрозумів, у мене те стареніше було. Ви, ви не зрозуміли, так? Тобто ми робимо таке красиве ну, сонечко, ось, так, ось так. Супер. Супер. Бо дівчатам непоганий не почали. Я запрошую партнерів. Лідерів під номерами 111, 112 буде, щоб ви обов'язково все вийшли. Це буде втора категорія, яка більш професіональна. Інтермідія.

сейчас э, здесь преподаватели, которые у них свои школы. Друзья, 20 майже полуфинал yeah. мы а счастливы. А после полуфинала У, будет финал. Yeah. Yeah. Oh. Такие конкурсы. Okay. Честно, это бачата. Все. Yeah. Все, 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 все. Все, все в разнобой. Потом скажу в, свое мнение. И а, so. финал yeah. начинается. Я пришла на место оператора. Ну, корзиночка Зиночка молодец вообще. От довіряно, красиво липається, клас. Молодець. Всі, у кого хоч раз був поцілунок в губи. Домовились? Всі разом. І ви теж, і ви теж, і ви з нами також. Домовилися? Всі, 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 всі робимо нашу українську хвилю. Ну давайте трошки прокинемося, українці. Ми починаємо з вас. Давай з тебе в тебе класний чубчик, як ти Як тебе звати? Макс. Макс, починаємо з тебе. Починаєш хвилю, ми так ось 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 ідемо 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 і закінчимо цими гарними поняточками. Домовилися? На вас закінчимо. Але всі разом, всі, всі, всі всі всі, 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 хто любить свою маму, всі, хто любить Україну, готові? Один, два, три. О! Ребята, мы выскочили с конкурса, там сейчас проходит полуфинал. А, нет, точнее финал уже. Приехали покушать поужинать, потому что уже очень голодные. Заведение Черноморка. Это сеть все украинцы ребята, официант просто подошла взять заказик. Это сеть всеукраинская, Черноморка называется, рыбный ресторанчик. Тут очень много разных видов рыбки, хамса, седля, ставритка, камбала. В общем, очень-очень большое разнообразие. Сейчас покажу, что мы заказали и покажу немножко интерьер. Вот так выглядит заведение. Кстати, удивительно, но суббота, вечер и были свободные столики и есть. Ну, кто знает, не Днепре И в Одессе, по-моему, тоже есть. Мы взяли вот такой на двоих хамсовый сет. Здесь обычный салатик, беточки с хамсы, хамса жареная, хамса слабой соли, соусы. Потому что я обычно здесь в этой черноморке заказываю миди, но мне сегодня миди не хочется. Вова взял себе чай, а я бокальчик белого вина. Кстати, очень рекомендую здесь белое домашнее детское вино. Очень вкусное. Вот. По ценам. Ой, у меня уже забрали ребята. Я хотела показать вам меню, забрали. Еще купить с собой рыбки. Креветки такие гарные. Лосось, барабулька, свежая рыбка. Класс. Вон тут же девчата. Вот устрицы. Ой, какая красота. Но так честно, по моему вкусу я не люблю устрицы. Вообще, вот не понимаю, сколько раз не пробовала, вообще их не люблю. Тут разные. Разные виды. Святой Патрик, Финдеклер, Черная перлина. Свеженькие, всегда свежие. Ну, на вид красиво, но, но вообще не мое. А вот с ракушек такая люстра симпатичная. Девочки взвешивают, то заказывает. Мы ждем наш заказик, будем кушать, и обратно еще будет вечеринка. Будем возвращаться, еще немножко потанцуем, и, может быть, еще погуляем по Киеву. И у нас завтра почти весь день здесь, в Киеве. Нам приятного аппетита. Заказик уже принесли. Так красиво, все аппетитно выглядит. Это хамса жареная. Ага. Смазано. Смазаны беточки, три вида соуса. Это слабосоленая с лучком. Овощной салат и картопление. Красота. Нам с ночного дякуем. Вот там Флорида. Будем здесь ночевать. Мы ночуем одну ночь. Это рядом с нивками. Э, Нивки холл. Значит, район нивок. Вот. Рида три звезды. Посмотрим обзор номера. Да, какой здесь. В рецепте. Вроде неплохо. Сейчас посмотрим, какой номер. Да, Второй. Первый. Я ишнее свежего выше чай, я ишнюю сосиска, чай. с Искачаем не со сыром чай даже не знаю, какой вы yeah. <coughs> Такой тяжелый. А ну, возьми будешь... первый, если что, поменяемся. Я ему МС хочу. А ты будешь второй? Я второй. Первый и второй. Да? Mm. Я тут тапочек. Такой маленький уютненький номер у нас. Очень тепло в номере. Никаких посторонних запахов нету. Вешалки. Единственное, что тусклый свет. Не ярко совершенно приглушенный. Зеркало, столик, тумбочки, телевизор, кровать. Такой маленький, уютный. Ванна, туалет. <coughs> Боже, а что это оно поржавело так сильно? Вот эта штучка. Ну, чисто. Полотенце. А полотенце? Ага, о. Полотенце для тела, для ног, для лица. Туалет дезинфицирован. Стоимость номера 1200, да? сутки. Не, Неплохо. Мы сейчас переодеваемся, поедем на вечеринку и домой уже отсыпаться. Вот такой номерок. Нормально. Очень даже. Очень даже. Не то, что нормально, а вообще хорошо. Замечательно. Вечеринка колготки, купила, порвала колготки. Что, бежим? <laughs> Ужас. <гум> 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 Люблю Киев, конечно, но <гум> тут объезжать и объезжать. <гум> Давай. Нам просто перейти дорогу. И все. Побежали? <гум> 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 кошмар. Объезжать вот так вот карта показывает. Вперед ехать. Вот так вот кругами. Вот так вот. Заворачивает. Ужас. Ну ничего. Вечерний Киев, ребята. Мы едем на вечеринку. Это после конкурса еще там такая типа как вечеринка будет. Мы тоже участвуем в ней. И я. Знаешь, что Чего? Я даже не подумала за это. В любом случае, надо будет обезьян. Не, ну просто мы же уже спешим, 8 часов, правда. Ну, типа того, да. Вот, Нивки-холл. Вот, перейти дорогу, ребята. Сколько? Вон, минута прошла. Ровно минутка. Нивки-холл. Слушай, смотри. Дискотека. Как-то закинчились все наши мы еще рисуем различную хореографию, это тоже очень классная часть, которая развивает в нашей кафе, нас, как Вечерка. рисует... в І розпочинаємо ми нагородження з категорії Бегінерс. Пам'ятаєте барабанну дроб? Будемо це робити на перше місце. Супер! І так, Жека, рано. Рано. Ну що, категорії Бегінерс. 114. Антон Очнєв. Антон Очнєв номер. Вітаємо донатий з рідний призер нашого чемпіонату наших змагань. Учасники 104 Чеманова Аліка! Вітаємо. Переможець! В категорії Beginners Чеманова Аліка. И сегодня, закончилась вечеринка, мы будем отдыхать. Всем спасибо большое, что посмотрели это видео. Обязательно поставьте лайк, напишите ваши комментарии. Спасибо за просмотр. Уже сил нету, на устали, и дорога, и там весь день провели. Завтра у нас еще один день в Киеве. Посмотрим, поездим, где-то погуляем. Зайдем в Мусафир, наверное, покушаем. Это крымско-татарский ресторанчик. Там очень вкусная самса. И хочу в Зару попасть джинсы посмотреть. У меня были джинсы, я покупала, ну, до того момента, как похудела, очень хорошее качество, классное, я хочу посмотреть. В общем, будет тоже обзорчик Зары. И погуляем по Киеву, и домой уже. Вот. Спасибо всем за просмотр, всех люблю, всех целую. Всем пока.